Можно, конечно, говорить про оборонку, но политическая десятиминутка, она не с оборонкой связана. А вот надо посмотреть, что происходит в Армении и на Украине. Там победили силы, не связанные с армией и с мощными оборонными предприятиями. Идеология сильнее армии. В 2017 году у нас не армия победила в феврале и в октябре, а политические силы, уличные. То же самое 91-93 год. Вот сейчас у нас появилась информация о создании перечня «Патриотический стоп-лист». Я думаю, это очень хорошо, и надо сформировать такой перечень. Это перечень всех иностранных фондов и институтов, которые проводят агрессивную политику против России. Армия не нужна. Вы видите людей в Ереване, и никакая армия вам не нужна будет. Она в казармах останется. Вы будете все снаряды выпускать. Советская армия была самая сильная. Только где она, 7-миллионная армия? Несколько негодяев в джинсах рваных власть захватили. Надо заниматься головой своего населения, а не муштрой и казармами. Так вот, надо, чтобы был инструмент пресечения этой деятельности иностранных нежелательных организаций. Мы закон приняли. Теперь я хочу поручить Комитету по общественным организациям, чтобы они больше внимания этому уделили. Это как раз общественные организации. И депутат Золочевский, он у нас эту тему очень любит и уже связывается с правоохранительными органами. И, конечно, это должен быть инструмент для деятельности нашей Генеральной прокуратуры, Министерства иностранных дел, Министерства юстиции, чтобы прекратить деятельность в России всех тех организаций нежелательных, в отношении которых мы приняли закон, но теперь нужен перечень их. Вот такой вот как бы бренд мы предлагаем как патриотический стоп-лист, чтобы это была дополнительная мотивация для контроля и запрета деятельности этих организаций. Как определить эти организации? Они или финансируются напрямую Государственным департаментом США, или курируются ими. Как только видите, Госдеп сзади где-то мелькнуло наименование. Вот это те самые организации, которые получают деньги. Они еще были признаны многие в 2000-е годы нежелательными на территории многих республик бывших советских. Там, где их оставили, произошла революция. Украина, Молдавия, Грузия, теперь вот Армения. Поэтому это легко выявить. Я называю вам эти 20. Вот первый стоп-лист, я думаю, Комитет по общественным организациям продолжит. Британский совет, Великобритания, Фонд Кавказа, Грузия, Черкесский культурный центр, Грузия, Всемирный конгресс украинцев, Канада, Общество ахалцинских турок Америки. Есть ошибка. Имеется в виду турки-месхетинцы. Но они там в Америке не очень разбираются. Где Месхетия, где Ахалкалаки, где Ахалцихи. Я там служил, знаю, мы их подправим. Черкесская организация поддержки репатриации, Канада. Украинская Всемирная координационная рада. Фонд Меркурий, Польша. Ну вот пошли американские, самые опасные. Вот слушайте их и запомните, чтобы ваши дети помнили. Национальный фонд в поддержку демократии, США. Звучит красиво. Американские советы по международному образованию, США. IREX, США. Институт открытое общество, фонд Сороса. Международный республиканский институт США. Национальный демократический институт США. Обучение для демократии, Польша. Крымская полевая миссия, Украина. Институт Адама Смита, США. Институт устойчивых сообществ США. Беллона, Норвегия и Совет Гринпис, Нидерланды. Значит, сперва мы определяем, что там стоит США. Как только есть американский след, это вот все агрессивные антироссийские организации. Но вот нету следа. Как определить? Смотрите в названии. Права человека, 90% антироссийская организация. Открытое общество, свобода, демократия, голос, выборы. Как только касается политической ситуации, безобидными словами. Но 90% это вот те самые организации, которые звучат хорошо. Некоторые из них вообще начинают с образовательных программ. Ну что не пойти мальчику в Челябинске или девочке в Чите поучиться? Кружок открыли бесплатно, или семинар организовали, или туда зовут бесплатно. Вот когда бесплатно куда-то зовут, помните, это пошел Госдеп работать или спецслужбы.
Бесплатно никто не будет, потому что деньги тратятся. Это для наших дурачков бесплатно. Как эта дурочка Варя Караулова поехала бесплатно, так сказать, невестой на Ближний Восток, чтобы там ее изуродовали и закопали в землю. Но она, девочка, 19 лет, не понимает. Но мы-то должны помочь молодежи. Этот фонд Сороса, сколько он здесь гулял по России, сколько он учебников дурацких издал. А Ходорковский продолжает его дело. Тоже название «Открытая Россия». У Сороса открытое общество. И центры, смотрите, где находятся центры? Фонд Сороса, Вашингтон и Будапешт. Будапешт может показаться безобидно, просто он венгерский еврей, он из Будапешта. Поэтому он на родине открыл центр и в Америке, где он сегодня живет. Его Израиль не воспринимает как еврея, и Америка не воспринимает как американца, а венгры не считают, что он венгр. Это вот такой чертополох бродит по всему миру и нашел огромные деньги. Он обрушил Банк Англии, мощнейший банк в мире, то есть спекулянт мирового масштаба. Наши Мавроди это щенки по сравнению с этим Соросом. Я его однажды видел в Страсбурге в лифте, он перепугался, мы вдвоем оказались в лифте. Он понимал, что его сейчас начнут душить. Душить его начнут. Но я сдержал себя. Теперь понимаю зря, это же было давно, лет 15 назад. Тогда он еще звучал так, какой-то Сорос, какие-то учебники. Но я понимал, что враг. Вот. С 3-го года мы прекратили его деятельность. Но остались организации, созданные им. Вы должны смотреть через интернет, а кто создал организацию? Она уже звучит российская, там нет фамилии Сороса. Но вы посмотрите в интернете, кто создавал. Если Сорос, значит враг. В Беларуси он вел деятельность, в Узбекистане, но ничего не получилось, в Казахстане, там тоже прекратили. Вот 250 миллионов они перечислили в пользу НКО. Их нету, а деньги-то идут. 250 миллионов. За 2 года они бросили на наши НКО. Вот такой есть фонд МакАртуров, тоже создан в США, я уже это говорил. Смотрите, кто входит в состав правления или совета фонда. Как правило, бывшие министры обороны, руководители ЦРУ, Госдеп, департамент, администрация президента. Бывшие. Теперь у них есть работа опять зарабатывать бешеные деньги. И опять продвигать, в кавычках, американскую демократию дальше и тоже деньги. И все, и смотрите, как американцы честно, они отчитываются, куда пошли деньги. Вот, значит, были потрачены на образование в Африке и России. Они сообщают, куда деньги пошли. То есть это, тайного ничего нет, это наши НКО скрывают, что они получают. А все фонды, откройте сайт Госдепартамента, там все написано. Куда, когда, сколько. Так, Украина, 5 миллиардов долларов. Это на демократию. Они истратили уже. Вот вам революция, переворот. Вот все налицо. В этом смысле американцы наглые, хамы, но они открыто говорят, сколько и кому. Скоро они будут давать список. Кстати, Олбрайт приезжала, и Ельцину дала список, кому они деньги раздают. Где Ельцин? С собой в могилу унес этот список. То есть они даже сообщают нам, кому дают, каким организациям. То есть с ними можно в этом плане сотрудничать. Но, к сожалению, наши кремлевские чиновники не хотели. Ну вот Национальный фонд поддержку демократии, я уже говорил. Здесь вот они создали «Отпор» в Сербии, список в Чехословакии, Хартия 77. Значит, вот чеченским давали боевикам, солидарность в Польше. Вот это вот «Отпор» в Сербии. То есть вот, все это уже известно. Эти организации молодежи уже свергли свои правительства. Это все создано вот Национальным фондом в поддержку, так сказать, демократии. И это там в совет ходит его Уэсли Кларк, я с ним спорил еще, бывший командующий войсками НАТО. Отбомбил Югославию, а потом на пенсию в отставку и давай демократию вести мирным путем. Вот генерал понял, что армия все-таки дорого. Бомбить и раненые, и убитые. Лучше эти деньги, которые на патроны, если там товарищ долго рассказывал, что он уже вложить в оборонную промышленность. Он потратил сейчас вот на создание революции. Зачем бомбить, когда в Киеве без бомбежки привели нужных проамериканских деятелей или в Грузии и так далее. Вот бывший министр обороны. А наши где бывшие министры обороны? Где наши сотрудники администрации президента или наши бывшие конгрессмены, наши бывшие депутаты? Ни один в этой сфере не работает. А там они работают, которые занимались законодательством. Поэтому я очень прошу вас, значит, вот, обращаться в комитет по общественным организациям. Вам дадут списки этих организаций, вот их 20, их характеристика. Все в интернете есть. Но некоторые из вас, может быть,
не очень любят интернет, то вот надо вести борьбу. И вести борьбу по линии всех комитетов. Оборона хорошо, но сегодня свергают правительство, улица свергает. Вот улицей мы должны заниматься.